24 января в Люберецком дворце культуры прошел концерт, посвященный Дню студента и Татьяниному дню. Поздравить собравшихся пришли представители администрации Люберецкого района, духовенства, творческий актив молодежи. Дорогие друзья, ну, на празднике надо меньше говорить, больше надо петь и танцевать. Я вас поздравляю с Днем студента. Я вам желаю отличных успехов, здоровья, добра, мира, в том числе в студенческих группах. Но не хочу желать лояльного отношения к вам, преподаватели, потому что чем жестче относится к вам преподаватель, тем больше ума прибавляется в голове студента. С праздником вас! Продолжился праздник выступлениями танцевальных и вокальных коллективов Люберецкого района. Екатерина Максименко, Рамин Мехтиев, телеканал Любят